такой вот ветерок, друзья. Сказать, северный. Одна лодка стоит вроде как вот там на леща, но волна, наверное, бьет в борт. Сейчас время 6 часов, 25 число. Вот, кстати, приехали рыбу ловить со мной практически с берега. В моей локации ни одной лодки. Ветерок где-то метров порывы до 10. 25 число, да, уже говорил, значит. Наверное, сегодня буду ждать 21:00. Сейчас 6 часов вечера. Что будет, неизвестно. Хочу все-таки в ночь встать. Кроме того, что открыл сезон, больше ни разу не попадал. То погода, то какие-то дела были. Так что буду настойчиво ждать у моря погоды. Ну вот, друзья, 8 часов почти. Только встал. Ветер наконец-то вроде как немного стих. Но вообще не брызжет, ничего. Как обещали. Вот, встал в своем любимом месте. 2 трубы сошлись. Сегодня чуть-чуть поближе к берегу встал, потому что в прошлый раз 5 крючков оставил. Туда дальше стоял, вот где буруны там. Буквально тут метров 10, может 15. Вот, смысл, значит, в чем? Так как холодно, но в 3 кошки, ладно. Каша, все нормально. Здесь поставил на корме, значит, опарышей с пенопластом. Здесь вот у меня червяки. Мои производители за прошлый год остался, и я их так всю зиму прокормил. Они еще там маленьких нарожали, хреновую тучу, но они там отдельно живут. Потом, значит, еще сегодня каша малаша с горохом. Она, короче говоря, вот так вот ее квадратиками прям нарезал. Вот, и чеснока туда накидал. Вонище страшное, не знаю. Пробовал немного их, как бы пересушил кашу. Квадратиками не знаю, но пока. В общем, сейчас буду, наверное, ее пробовать. Вот. Но еще есть сало. Сало замечательное. Ой, сам бы ел. Значит, вот. Ну и все, пожалуй. Червь, опарыш, сало, пенопласт в 2 этих привкусах. И каша вот гороховая. Вот. Будет сливать, говорится. Что-то народ вообще подозрительно никого, можно сказать. Ну, может, из-за того, что волна. Местные, правда, он немного на прицепах приехали. Ага, но эти вот давно ковыряются. Они на спиннинге ловят. В котловане что-то никого не вижу. Там вон одна лодка далеко-далеко. В общем, вся рыба моя, короче. Поклевочка, бойлы, червяк, не знаю чего. Так, бойка сдернула, наверное, червяка. Больше ничего, тишина. Хотя, может, и сидит. На корме тоже клевал сейчас. Там опарик. Чуть-чуть что-то. Дринг-бринг. И тоже мимо. Ну и что-то вроде как телепается. Давай попробуем, вытащим. Бывает такое, что даже крупный заглотит и стоит. Да, что там у нас? Давай. Да ё-моё. Сопротивления вроде бы никакого особого. Точнее сказать. О, ну что-то есть, слушайте-ка. Что-то есть. Так. Ага. Опять на бойл. Ну, в конце, в самом. Червяк в середине. 3 крючка, напомню. Ну, что это? Кто это?
Если это хотя бы подлещик. Ну да, пучеглазенький, мелкий. Ох, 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 ох. Все, свалил. Соплями только наградил. Паразит. Так что вот, как-то бойла они прям жрут дуром. Вот эти вот. 100 лет этим бойлом. Случайно сегодня их нашел, как говорится, в кладовке. Вот. Мелочь, мелочь, но может и крупный подойдет. Фиг знает. Они уже засохли насмерть. О, как-то так. Ой. Чик. А червяка вот 2 насадил. Не хотят. А бойло потихоньку. Они это... набирают воды и становятся. Какие-то перезвоны. Не длинные. С промежутками. Такое впечатление, что он сидит и уже устал там. А точно. Вот он. Вот это зверюга. Вот. Это вообще не подлещик. Это сапа. Сапа, кстати, офигенная рыба. Вот он. Да, а это говорит о том, что леща на прикормленном месте нет, а ни хрена. Это я руку мою от этих соплей сапиных. Ну что ж, их только вялить. Вялить, под воблу, пиво. Вот. Червяка не хотят. Бойл тоже. Бойлов я еще тут кучу всяких нашел, короче. Старых. Так, это конопля, это мотыль. Конопли тут, ну так, еще штук 6. А вот мотыль. Он чем-то на икру похож. Пахнет по-другому. А сейчас его поставлю. Значит, вот на эту. На опарыш так не клюет, нифига, ничего путное. На червяка тоже, кстати. Червяк у меня. Ой, ё-моё. Он ломается. Но ему лет, я говорю. Бляха-муха, как бы им от него крючки-то не зафаршмачить. Правда, у меня есть точилка, конечно. Но это занятие не для ночи. Тащить крючки совсем. Ну вот, без 5-9. Наконец-то что-то серьезное. На первый крючок. Ага, то есть на бойл. Ой, а бойл был... Сейчас уж не помню какой. Но не этот... как его? О, это уже серьезная рыба. Спасибо тебе, речка. Ух, зараза, как... Фу, бляха-муха. Весь борт офигачил и кашу залил. Ладно. По-моему, это... Бойл был этот... Сейчас я скажу. Вот этот. Мотыль. Мотыль. Бойл был мотыль. А червяка так и ни хрена не хотят. Вот такие вот они. Паразиты. Да. Червь чистенький. Аккуратненький. Как было 2. Живые такие. Ладно. Да, мотыль. На вид он такой же. Ему у меня этим бойлом, я говорю, года 3-то точно. Если не больше. Они уже замерзли нафиг. Чтобы продырявить. Ну вот это уже последний так крайний. Он так уже интересный, на леща похож. Ага.
Кажется, еще немного есть. На дне там еще есть. Течение не сильно. Пятно на месте. Да. Он и позвонил такой по-взрослому уже. Фу. Я, правда, немножко тут в этот момент отвлекся. На корме поставил тоже бойлы. А парш снял. На парш вообще, ни на парш, ни на червяка вообще не клюет. На кашу тоже. Хотя я ее тут замастерил. Универсальным дипом. Бесполезно. Но она, правда, у меня сегодня каша какая-то дубовая получилась. Все время боюсь, чтобы она мягкая не получилась. Добавляю мало воды. Варю 20 минут, и в конце она у меня превращается в кирпич. Пришлось ее резать ножом на квадратики. Квадратики вообще это чесноком, правда, все, но они не размываются совсем. А смотрите, что творится на корме. Я не пойму, это что, клюет или что. Ну, вроде на бойлы, или же там вообще какие-то эти микрорыбы подплыли, что они прям бойл не могут заглотить, потому что это... Я вижу, что кивок-то при нулевой, как говорится, при нулевом ветре дергается по черному, а звенеть не звенит, нифига. Вот такая хрень, короче. А кашу ток-ток целую зарядил кормушку, и просто не хочется выдергивать, и она сейчас в половину вылетит просто. Ну это чё, это чё? Вообще ни о чем. Здесь молчит. Здесь сейчас был лещ. Вот так неожиданно. Среди лета, скажем, не хочет ни на опарыш, ни на червяка, ни на чего. А прошлый год я помню, все на кашу больше ловил. Но у меня с кашей что-то никак в этом году не получается. Второй раз варю. Какая-то фигня. Уж не второй, наверное, третий. О, прям кивок-то уже загибает. Уж не пора ли тащить? Давай посмотрим, что там на самом деле-то. Что он так прямо это... Тупо заглотил и без звонка, без нифига. Какая-то чума. Ну, маленькие кивки, конечно, это погуливают течение. Я передний камень не ставил сегодня. Давай посмотрим, что там. Ну так, что-то вроде туго идет. Кормушка-то полная была. По-моему, пусто. Противодействий каких-то офигенных я не слышу. Тут еще. Нет. Нет. Ага, вон что. Это ракушечки. Они, оказывается, залазят тоже. Ой, они все бойлы сожрали. Вот гады, а. Только одел фонарик. Я не знаю, 5 минут не прошло. Опять поклевка дергается. Дергается. Сейчас будем проверять, где он. Вот он, красота. Кашу я уже не кладу. Короче, в кормушку так просто бросаю, пока они стоят. Походу, пролетело. Так, надо искать. Ага. Вот он. Крупный. А сегодня парочку, что ли, более-менее нормально поймал. Так-то еще светло. Ну как светло? Солнце уже село. Когда уже бойл насаживаешь, не видишь ни хрена. Вот.
Так, эти еще живы. Прям недавно насадил. А в потемках не видно ни хрена. Да они уже деревянные совсем. Не помню, сколько им лет. Ну, видите, пригодились. Да еще эти, да им замучили. Прошла минута. Фу, и он вернулся. Мошка это задолбала. Не мошка это. Как он называется? Даже хрен забыл. О! Тихо. Бляха-муха. Зацепился за мотор. Вот он, красота. Здесь, да? О, еще даже был на месте. Не страшно. Вот он. Не крутой. Трище поднялся. Нехороший ветер ночью. Прям до 10 было так тихо, хорошо. И вдруг ветрище такой поднялся. Он должен был там ночью вообще писали, что будет тихо-тихо. А где-то чуть ли не утром там в 9 часов немного поднимется ветер. Слетела. Эта булка, куда она делась, неизвестно. Поклевка. Хорошая такая поклевка. Ага. Сейчас посмотрим, что там за дракоха. Кажется, еще не размылась. Нифига. Вот он. Оп, красота. Иди сюда. Замечательно. Угу. Иди сюда. Как они жрут бойла. Фу. Ух, как гадали. Ого, нормально такой. Ветерок, конечно, не камильфо. Ну вот, друзья, окончание немного экстремальное. Время где-то, даже не знаю, полночь, чуть больше. В общем, в 11 часов, как задул ветерок, офигеть. Вот. Одного так вот ничего. В общем, один я тут воюю. Заштормило. В общем, решил завязать. Вот так тоже бывает. Рыбачьте со мной.